кто сможет помочь, купите Т9 Тайдай сейчас, я покажу вам. Он не стат-трек, я сейчас цену сменю. Паттерн вы сами сейчас увидите. 342, это 342. Сейчас я уже долистаю до него. Я его решила выставить за 2000. Но сейчас решаю пониже. Он не выпал из бокса. Коплю на ретро-аркады. Покупаю даже за 1000, вы прикиньте. Но я, правда, не успеваю что читать, потому что это очень быстро. Ладно, давайте нажимаем продать. Давайте за 720 голды. И значит за 800 можно, блин. 800. Блин, сколько там стоит, типа? Кстати, даже любой стилет вообще стоит очень дорого. Талагус, вайпер и такой типа краски. Ножи, смотрите, ретро. В смысле, я ж нажала. Да как? Ножи. Ладно, давайте на танто хотя бы. Что происходит? Он просто тупит. Идеально причем. Вот. Ретро-аркады. Короче, я надеюсь, что за вот эту вот цену еще никто не купит. Вот. Пойдемте продавать. Значит, смотрите. Давайте продадим его за 1,5. Идеально. Давайте попробуем, кстати, заказать за 0,03. 0.03 голды. Плиз, слейте, блин, ножик. Ладно, а мы пока что пойдем продавать Т9 Тайдай, наверное, за 800. Так, где у нас там Т9 Тайдай? Вот он. Так, 3, 4, 2. Продать за 800 голди. Да блин. За 900 сколько? Ладно, ребят, кто поможет? Вот, за 700 голды сейчас стоит. Сейчас. Вот, за 900 голды, извиняюсь. Кто поможет, купите, плиз. Кто купит, подпишусь.